Друзья, вдохните воздух приключений. Сегодня мы мчим из солнечного Кисловодска в сердце Северной Осетии, край, где горы шепчут легенды, а история живет в каждом камне. Сегодня нас ждут Кармадон, исполинский шрам от ледника Колка, Даргавс, город мертвых, застывший в вечном молчании, мужской монастырь, духовный маяк в облачных высях, Георгий Победоносец, всадник, парящий над бурным тереком, башня Курта и Тага, немой страж осетинской доблести. И на финал нас ждет вторая экскурсия Плато-Бермамыт, край, где Эльбрус целует небо. Ну что, поехали? Осетия нас ждет. И еще кое-что ждет нас на Плато-Бермамыт, но об этом по порядку. Поехали! Перед нами Кармадонское ущелье, его также называют Гиналдонским по имени реки, которая здесь протекает. Высоты колеблются от 750 до 1200 метров над уровнем моря. Этот Северо-Осетинский каньон, он невероятно красив и очень величественен. В ущелье Кармадон есть наледи и ледники. И 20 сентября 2002 года в 8 часов вечера, 15 минут по местному времени, в Северной Осетии произошла страшная катастрофа. Гигантская глыба льда сорвалась с вершины горы Джемара, 4780 метров, упав на ледник Колка. Удар был очень сильным, и он спровоцировал внезапный сход ледяных и селевых масс. На пути двигающегося со скоростью около 220 км в час селевого потока оказались чрезвычайно живописные и популярные места у туристов. Это Кармадонское ущелье, которое затем на протяжении 12 километров превратилось в ровное плато. Экскурсовод далее будет об этом говорить. И именно здесь группа Бодрова работала в ущелье над сценой для фильма о Чеченской войне. Из-за непогоды съемки закончились достаточно поздно, и вечером их накрыл ледяной поток. Спасатели 2 года искали останки, прорубили 20 скважин, но Бодрова и других не обнаружили. В этот день погибло 19 человек, 106 пропали без вести, 42 человека были из съемочной группы Сергея Бодрова. Цифры на разных источниках разные, но потери были колоссальные, это великая трагедия. Сергей Бодров-младший считался одним из самых перспективных кинорежиссеров постсоветского периода. Но он встретил свою смерть именно здесь, снимая фильм о трагедии Чеченской войны. Фильм «Связной» содержал сцены, напоминающие катастрофу. И очень так мистически, но 2 актеров, не поехавших в ущелье, выжили, как и их персонажи. Вот такое мощное и сильное место по энергетике стало нашей первой точкой в путешествии. Сейчас мы направляемся в город мертвых. Знаете, и тут у меня тоже мурашки по коже, посмотрим, как это все выглядит. Все советуют, и мы тоже решили увидеть это своими глазами. Сейчас будет небольшая остановка, я, как и обещала, экскурсовод прокомментирует схождение ледника. Горы были очень высокие, он набрался отсюда земли и спускался вниз. Он срезал, получается, вот это? Конечно, срезал. Эти горы были намного выше. То есть мы бы сейчас с вами вот эти горы бы не увидели, если мы бы сюда приехали в 2001 году. Вот эти горы мы бы не увидели, потому что вот это все перекрывало вот так. И, естественно, они испугались. Почему? Потому что они думали, Колка сюда же смотрит, что она отколется, соберет вот эту гору и придет сюда. Здесь все снесет. И кони, и Кармадон, естественно, все. Но видите, он пошел в другую сторону. Вот эта гора, можно сказать, спасла жизнь вот этому всему, но забрала за собой 158 человек. Друзья, теперь точно едем в Даргавс, в одно из самых загадочных и атмосферных мест на Кавказе, известно своим древним некрополем.
который часто называют городом мертвых. Это уникальный памятник средневековой осетинской культуры. Он расположен в живописном ущелье реки Гизельдон. Даргавс находится в пригородном районе Северной Осетии, примерно 30 километров от Владикавказа. Некрополь состоит из 97 каменных склепов 14-18 века, напоминающих миниатюрные домики с крышами. Они стоят тесными рядами, создавая впечатление настоящего города. Типы склепов бывают наземные, это для знати, с пирамидальными крышами, полуподземные есть для менее знатных семей, и подземные, они самые древние. Почему здесь хоронили в склепах? Традиции осетин-алан умерших не закапывали, а оставляли в склепах вместе с личными вещами, оружием, украшениями, посудой. Это больше связано с языческими верованиями о загробной жизни. Что касаемо гигиены и безопасности, в горных районах не хватало земель для кладбищ, а склепы защищали от зверей и оползней. Находились они в горах, чтобы не заражать реки. Эпидемии. По легенде, в XVIII веке здесь свирепствовала чума, и больные уходили в склепы умирать, чтобы не заражать других. Находки и исследования. В склепах находили кольчуги, мечи, что указывает на аланских воинов. Деревянные лодки, символы переправы в загробный мир, мы их тоже видели. Мумифицированные тела, благодаря сухому горному воздуху. Их мы не рассмотрели, но видели различные кости. Даргавс – это не просто туристическая достопримечательность, а место силы, где история, легенды, природа сливаются воедино. Сюда едут не за развлечениями, а за тайнами и размышлениями о вечном. По себе скажу, это место неоднозначное, но пленяет тебя своей красотой и древней историей. Друзья, сейчас нас ждет следующая локация. Это башня двух братьев Курта и Тага. Начнем с легенды о братьях Курте и Таге. Согласно преданию, братья были сыновьями Осетина, который примирился с отцом после долгой ссоры. Они жили в мире, пока их соколы не подрались во время охоты. Победа птицы Курта над соколом Тага стала предзнаменованием разлада. Поэтому Таг ушел в Даргавское ущелье, а Курт остался в родных землях и дал начало куртатинской общине. Позже братья помирились, а их потомки образовали сотни осетинских семей, которые в нашем уже времени, в 2017 году восстановили данную башню, а башня – постройка средневековая, 14-15 век. На это указывают руины рядом с башней. Основание ее 6 на 6 метров, высота до 15, построена из грубого камня, без связующих материалов, с узкими бойницами для обороны. Рядом руины второй башни и жилого дома. Данная башня боевая, с бойницами. Очень интересный факт, на возведение башни давался ровно 1 год. Если за этот период род не успевал возвести строение, его следовало разобрать. Вот так. Местные верят, что духи братьев охраняют башню. Туристы иногда ощущают присутствие прошлого. А я снова не могу насмотреться на эти волшебные виды и надышаться горным воздухом. Кстати, вот тут мне захотелось есть, я стою в очереди за местным сыром, не сняла его, скажу, что было очень вкусно и без последствий. Подкрепились, поехали дальше. Нас ждет мужской монастырь. Мы остановились у мужского монастыря, выполнен он полностью из камня. Сейчас мы поднимемся наверх, посмотрим, как внутри устроен мужской монастырь. Внешний вид монастыря ассоциируется с крепостью. Все сделано настолько добротно, надежно и из камня, и лестница здесь достаточно крутая, нужна хорошая физическая подготовка. Под ступенок тут сантиметров 35.
Это один из самых молодых и при этом значимых духовных центров Северной Осетии. Основан в 2003 году. Монастырь стоит на древней земле, где еще в средние века аланы приняли христианство. Говорят, что само место здесь намолено веками. До основания обители пастухи не раз видели в этих горах таинственное свечение, а старожилы рассказывают о явлении Богородицы среди скал. Архитектура и атмосфера. Построен в византийском стиле с белокаменными стенами. Главный храм Успенский собор, внутри которого хранятся чудотворные иконы и мощи святых. Со всех сторон окружен величественными горами, создающими ощущение оторванности от мира. Действительно, так и есть. Монастырь считается символом возрождения православия в Осетии. Здесь хранится чтимый список иверской иконы Божьей Матери, привезенный с Афона. Ежегодно сюда приезжают паломники не только из России, но и из Грузии, Армении и других православных стран. Чудеса исцеления. У чудотворного списка иверской иконы, привезенного с Афона, фиксировались случаи исцеления от болезней глаз и бесплодия. Паломники оставляют в монастыре благодарственные записки с историями, которые можно прочесть у раки с мощами. В 2010 году произошла история, ставшая местной легендой. Мужчина с травмой позвоночника, которого врачи считали безнадежным, после молитвы в Успенском соборе начал двигать пальцами, а через месяц встал на ноги. Монахи называют это милостью Успенской Божьей Матери. Это прекрасное место, которое в себе хранит тайны и умиротворение. А сейчас мы отправляемся в Алагирское ущелье, там нас ждет великий памятник. Итак, друзья, мы находимся с вами в Алагирском ущелье между Южной и Северной Осетией. Это памятник Уастакджи, Георгий Победоносец. И весит он 27 тонн. Держится на ниппель-гвозде, его забивают в скалу, он сам весит тонну. И на него одевают вот этот памятник. Памятник одели на 2 вертолетах. Вот. Голова коня 6 метров, а копыта 120 сантиметров. Вот такой величественный Георгий Победоносец. Это один из почитаемых святых осетин, покровитель и защитник воинов. Это был чудесный, наполненный мистикой, легендами и умиротворением день. Сейчас нас провожает апельсиновый сочный закат. Спасибо за столь насыщенную поездку. Нашего гида зовут Геворг. Оставим его контакты в описании. Хороший и добрый, еще и пунктуальный парень. Проводит запоминающиеся экскурсии. На этом наше путешествие в Северную Осетию заканчивается. Мы едем домой набираться сил, ведь на завтра нас ждет плато Бермамыт. Как хорошо, что в видео это всего лишь мгновение. Вжух! И мы уже едем на одно из самых красивых мест, откуда открывается вид на сам Эльбрус. Вот оно, плато Бермамыт. Это русский Гранд Каньон. Расположен в Карачаево-Черкесии на склонах скалистого хребта Большого Кавказа. Ближайший населенный пункт – село Хасаут. Рельеф напоминает североамериканский Гранд Каньон, благодаря асимметричным склонам, каменным столбам и резным каньонам. В XIX веке здесь бывали Чехов, Лермонтов и Горький. Через долину реки Хасаут проходит Великий Шелковый путь. Археологи находили здесь древние захоронения и артефакты. По преданиям, Бермамыт – это верные псы Эльбруса, окаменевшие от скорби после того, как боги превратили их хозяина в гору. Из Кисловодска, Пятигорска или Владикавказа предлагаются джип-туры. У нас в программе закат и вид на Великий Эльбрус. Лучшее время для посещения с мая по октябрь. Зимой плато покрыто снегом. Обязательно берите с собой теплую одежду. Ночь даже летом здесь холодная, температура опускается до плюс 5. И, конечно же, фотоаппарат для съемки прекрасных видов на Эльбрус. На плато иногда наблюдается брокинский призрак. Это оптическое явление, когда в облаках появляется силуэт человека. Но мы этого не увидели. Как и в принципе мы не увидели ничего.
Можно вставить сюда, конечно, Тинькова с его легендарной фразой, но не станем. Ведь мы все равно останемся под впечатлением от увиденного. Наслаждаемся тем, что позволила природа в тот день. Возможно, Эльбрус решил увидеться с нами в другой раз. Нам удалось побывать в нерукотворном каменном амфитеатре и погулять в настоящем облаке. Приехали мы на Бир-Мамыт. Вот вам виды, ожидания и реальность. Ну что, друзья, мы на Бир-Мамыте. Вот там вид, там где кафе на Эльбрус. Это Бир-Мамыт, там ущелье Асхават, там амфитеатр и закат. А мы прям в облаке ходим, в тумане. Вот так, пара-пара-пам. Я сегодня такой не один. Покажи себя. И приехали мы на оранжевом УАЗике. Это нас так снарядили, потому что очень холодно. Реально, как будто сейчас пойдет снег. Да. Вот такая получилась экскурсия. В следующий раз приедем на рассвете. Говорят, там больше шансов увидеть Эльбрус. Дорогие друзья, спасибо, что смотрите нас, остаетесь с нами, комментируете нам. Это очень приятно, мы отвечаем всем сами. До новых встреч в новом выпуске. До свидания.